Каждый раз, когда мне кажется, что я рассказал и написал уже про плов все, обнаруживается, что это не так. Дело в том, что у меня есть довольно много учеников. Людей, которые научились готовить плов именно у меня. Некоторые из них уже превосходят меня. Меня радует, например, что в Калининграде есть девушка по имени Катя, которая не просто хорошо готовит плов, она зарабатывает на этом деньги. Понимаете, молодая русская женщина готовит плов и зарабатывает деньги. Разные виды плова, а не один вид плова, как умеют ресторанные лабухи здесь в Москве. Да? И каждый считает, что вот именно он-то и готовит самый что ни на есть правильный плов. И она позвонила мне однажды, спрашивает: Станислав Алексеевич, вот так и так, у меня есть один клиент, который когда-то работал в Йемене, и там он ел плов, который называется капса, и сказал, что вкуснее он ничего не ел в жизни. Знаете, у меня были друзья из Йемена. Они ели то, что я готовил, и им эта еда очень нравилась. Половину томатной пасты. И специи, кстати говоря, половина еще понадобится. Немного растительного масла и все тщательно перемешать. Конечно же, посолить и перемешать. Да все, в принципе. Эту курицу поставь в духовку и испеки, знаете, как вкусно будет. Малый огонь. Наливаем в казан немного масла, граммов примерно, может быть, 70-80. И закладываем в масло прекрасные продукты. Лавровый лист, палочку корицы, немного кориандра. Теперь скорее надо нарезать лук. Лук нарезать кубиками. Первый момент, пока мы обжариваем специи, пока обжариваем лук, очень важен. От него будет зависеть и цвет, и вкус плова. Хотя вот слово плов в Йемене, скорее всего, даже и не знают. Там используют слово, которое называется капса. Но по сути дела, это ровно наш плов и есть. Несмотря на то, что чеснок уже есть вот здесь, в маринаде для курицы, в обжарку чеснок нужно тоже добавить обязательно. Это сработает совершенно по-другому, дает другой вкус. Не случайно же и итальянцы во многих других национальных кухнях чеснок жарят вместе с луком. Курица подмариновалась 10-15 минут, этого вполне достаточно. Она уже пропиталась вот этими вкусами, и теперь ее надо вкусно пожарить вместе с луком. Чтобы ломтики курятины скорее прогрелись, можно накрыть казан минут на 5-10. Не надо жарить курицу до конца, вот до готовности. Слегка обжарилась, вот запахло специями. Это главное. И наливаем воду. Наливаем воду так, чтобы курица покрылась водой. Примерно 1 литра, вот на мой казан, оказалось более чем достаточно. Теперь необходимо уменьшить огонь, накрыть крышкой, и пусть зирвак, ну да, это же зирвак, по сути дела это зирвак, потомится. Только не забудьте опустить в этот зирвак перцы, что острые, что просто болгарские, и порезать помидоры. Помидоры можно порезать кубиками. Очень часто у меня спрашивают, можно ли добавлять в плов помидоры. В йеменский плов капса можно.
Убирайте с казана перец и кусочки курятины. Курятина уже наполовину готова, этого достаточно. Примерно 1 половничек зирвака нам понадобится для особого дела. Хорошо замоченный и промытый рис опускаем в казан. Все как в обычном узбекском плове. Разровняйте рис, ну вот видите, как раз получилось ровно так, как надо. Вы же знаете, да, что зирвак должен покрывать рис, ну, примерно на полсантиметра. Обратите внимание на цвет зирвака. Разве это не роскошно? В тот часть зирвака, что мы отделили, кладем примерно 2 чайные ложки томатной пасты и размешать. Теперь все те же самые специи, что мы уже использовали для мариновки курицы, я добавляю вот в эту смесь. Эта смесь необходима для того, чтобы еще раз подкрасить специями курицу. Да, вкус курицы должен выделяться, он должен быть ярко украшен специями. Вот этим набором томатной пасты, бульона и специй обильно покройте каждый кусочек курицы. Вы ведь знаете, что когда-то специи свели с ума Европу. В общем-то, из-за специй велись войны, все эти крестовые походы, они тоже были в основном из-за специй. Так вот, специи в Европу из Индии везли сначала до Йемена, а дальше уже караваны через всю Саудовскую Аравию и туда куда-то на Константинополь или на Стамбул позднее, и дальше уже в Европу. Так вот, самые дешевые специи на Арабском Востоке были именно в Йемене, поэтому йемениты до сих пор очень любят все перченое с обильным количеством специй. Вот как только рис приготовится, так и курочка будет готова. Ей здесь надо подрумяниться, вот эта вот корочка из специй должна стать хрустящей и аппетитной. После того, как рис выпьет весь зирвак, разложите по его поверхности перцы и накройте плотной крышкой на 25-30 минут. Как раз курица успеет запечься. Книга-видеобук составлена по лучшим рецептам моего канала на YouTube. Все мои книги напечатаны с наивысшим качеством, иллюстрации очень хорошие. А эта книга может стать пособием для создания семейного меню. Здесь рассказано именно о тех блюдах, заготовках, вареньях, десертах, которые не сходят с нашего стола круглый год. Для блюд марокканской кухни понадобятся те же самые продукты и специи, что есть и у нас. Но блюда и вкусы очень необычные, абсолютно новые. И про шашлык я могу рассказать столько нового, столько необычного, что вы будете удивлены. Да и в казане можно готовить не только плов. Казан – это настоящий рояль на кухне. Подробнейший самоучитель, как готовить в казане, как готовить вообще. Если вы все еще спорите о приготовлении плова, а кое-кто из ваших друзей знает единственный верный рецепт, открывайте эту книгу. Здесь десятки рецептов и подробнейшее кулинарное исследование. Книги можно заказать с автографом, за исключением вот этих малюток, потому что они на моющейся бумаге. Плов готов. Убирайте перец, размешайте, разворошите как следует рис и подавайте. Подавайте на самом красивом блюде, которое только у вас есть, потому что плов получился, судя по аромату, очень такой, как надо. Впрочем, могу вам сказать, что вот рассыпчатости от такого метода приготовления риса не стоит ждать. Вот здесь надо ждать другого, здесь надо ждать богатейшего вкуса. Вот эту вот рассыпчатость, ну, рис недоваренный и искупанный в масле, да, ну пусть показывают те ребята, которые больше ничего не умеют.
Накладывай, подавай. Рассыпчатости, ну как вот от недоваренного риса, который искупали в масле, да, следует ждать от других видов плова. Здесь задача этого метода приготовления – напоить рис как можно лучше, напоить его вкуснейшим зирваком. А как этот зирвак будет невкусный? Послушайте, здесь же и столько специй, или вот чесночок, и томат – редкий гость в пловах. А еще плов же украшается курочкой. Какая у нас курочка, вы бы только знали, вы бы только видели, посмотрите. Вот она какая. Как на картиночке. Курица дала ровно то, что от нее ждали. Такую румяную плотную корочку украшаем кусочками курятины. Весь плов по периметру. Теперь полагается, конечно, попробовать, почавкать, почмокать и сказать, как это вкусно. Ничего подобного. Вот приготовите сами, тогда и узнаете. Приятного вам аппетита!